Задумайтесь на мгновение, вы любите его? Этот вопрос может показаться простым, но на самом деле любовь это сложный и многогранный процесс, который не ограничивается только романтическими моментами и эмоциональными порывами. Как женщина, вы, вероятно, не раз задавали себе вопрос: делаю ли я все, чтобы мой мужчина чувствовал себя желанным, нужным, любимым? И этот вопрос настолько важный, что по сути ответы на него могут определить: будут ли ваши отношения гармоничными? Или же они превратятся в бездонную пропасть недопонимания. Чтобы разобраться, как правильно любить мужчину, нужно понимать, что это не просто набор романтических жестов или теплых слов, а целый комплекс осознанных действий, требующих терпения, мудрости и, главное, чуткости к партнеру. Вот некоторые советы практикующего психолога Натальи Белоусовой, которые помогут женщине по-настоящему полюбить мужчину, сделать отношения не просто стабильными, а действительно счастливыми. Очень часто в повседневных делах мы забываем о главной цели наших отношений – сделать друг друга счастливыми, приносить комфорт и радость. Иногда эмоции затуманивают разум, и вместо того, чтобы подарить тепло, мы начинаем критиковать, требовать и сомневаться в том, что делает партнер. Хотите ли вы быть правой в мелких ссорах или сделать своего мужчину счастливым? Каждый раз, когда эмоции начинают брать верх, вспомните, что именно сделает вашу пару гармоничной и полной радости а не наполненной обидами и недомолвками. Что на самом деле делает мужчину уверенным в себе? Похвала. Когда вы восхищаетесь его достижениями, даже если они кажутся незначительными, вы даете ему чувство важности и достоинства. Не бойтесь хвалить его за любые маленькие победы, и поверьте, даже если он не всегда идеален, это даст ему силы и мотивацию становиться лучше. Нет, это не лесть это настоящая забота о том, что в нем есть хорошего. Критика или ссоры на людях могут нанести непоправимый вред вашим отношениям. Для мужчины важно, чтобы его партнерша не только была близкой, но и поддерживала его перед другими людьми. Помните, что публичный имидж мужчины для него гораздо важнее, чем для женщины. Подорвать его авторитет перед друзьями или коллегами – это как ударить ножом в спину. Даже если вы очень раздражены, всегда старайтесь решать вопросы в приватной обстановке, а не при посторонних взглядах. Такие обращения, как «птичка», «котик» или «зайчонок» могут выглядеть мило, но они имеют обратный эффект. Мужчина хочет чувствовать себя сильным и уважаемым, а не маленьким и беспомощным. Поэтому вместо «мася» или «лапуля» обращайтесь к нему как к взрослому человеку с уважением и достоинством. Это важно для поддержания здоровых и зрелых отношений. Даже если он увлекается чем-то очень странным, поддерживайте его. Это не означает, что вы должны сразу увлечься его хобби, даже если оно кажется вам абсолютно бессмысленным. Важно, чтобы он чувствовал, что вы его поддерживаете. И если он хочет коллекционировать садовых гномов, не смейтесь с этого и не игнорируйте. Каждая поддержка в таких моментах укрепляет ваши отношения и создает атмосферу доверия. Ваша привлекательность не должна оставаться на уровне одного красивого платья или прически для праздника. Даже спустя несколько лет совместной жизни важно сохранять ту самую энергию и привлекательность, которая захватывала его сердце, когда вы только начинали встречаться. Ваша внешность это не просто физическая обертка, – это часть того, что делает вас привлекательной и желанной. Не позволяйте себе забывать о том, как вы выглядите в его глазах, особенно когда проводите время вдвоем. Мужчина по своей природе нуждается в том, чтобы быть лидером в отношениях. Вы можете быть упрямой и сильной женщиной, но не бойтесь дать ему возможность быть главным. Он хочет чувствовать себя опорой для вас, и это не унижает вас, а наоборот, показывает, что вы цените его роль в вашей жизни. Позвольте ему быть вашим героем, и он будет это чувствовать, стремясь стать лучшим для вас. Мужчины не любят загадок. Когда у вас есть проблема или недопонимание, просто скажите об этом. Нет смысла говорить ⁇ Ты меня не любишь ⁇ через метафоры или намеки, если на самом деле вам просто не нравится, что он не собирает свои вещи. Простые слова и ясность помогают избежать недоразумений и конфликтов. Ваша откровенность и прямолинейность всегда будут оценены. Никто не любит быть под постоянным микроскопом, и мужчины не исключение. Не пытайтесь навязать ему постоянное внимание или требовать чрезмерных эмоциональных усилий. Сохранение здорового пространства в отношениях важно для их долгосрочного успеха. Дайте ему время для себя, а себе тоже. Мужчина уважает женщину, которая не требует от него 24 на 7 внимания, но при этом ценит его как личность. Для мужчины, как и для любого человека, очень важно, чтобы домашняя еда была вкусной и приготовленной с душой. Это не означает, что вам нужно стать шеф-поваром, но чуткость к тому, что он любит, а также готовность вложить частичку своей любви в каждое блюдо, сделают ваши отношения еще теплее. Когда он приходит домой, где его ждет вкусный ужин, он чувствует себя желанным и поддержанным. Любовь к мужчине ⁇ это не просто момент эмоций. Это настоящее искусство, которое требует практики, терпения и чувствительности к потребностям другого человека. Совместный путь к гармонии в отношениях проходит через готовность работать над собой и стараться понимать друг друга. Слушайте, поддерживайте, уважайте и, главное, любите. И тогда ваше сердце найдет отклик в его сердце. А какие действия вы делаете, чтобы рядом с вами был настоящий мужчина? Будем рады узнать ваше мнение в комментариях. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь на наш канал, нажать на колокольчик и выбрать все. Ставьте, нравится, лайки, большой палец вверх. Пишите комментарии, поделитесь видео с друзьями, пусть видео о хорошем и полезном смотрит больше людей.